эфире новости, в студии Дарья Короленкова. Здравствуйте. В начале коротко о темах к этому часу. На ледовой переправе Хатас-Павловск вводится ограничение до 20 тонн. Движение легкового транспорта предварительно разрешено до среды. В Горном Улусе прошел третий форум «Весна перемен», собравший участниц женских общественных движений района. В селе Самарасу Амгинского района прошли командные соревнования профессионального мастерства среди трактористов, механизаторов. Узнаем подробности. С завтрашнего дня на ледовой переправе Хатас-Павловск вводится ограничение до 20 тонн. Движение легкового транспорта предварительно разрешено до среды. Но в зависимости от погоды работа зимника может быть продлена до 17 апреля. На реках Лена, Алдан и Вилю сейчас действует ограничение от 20 до 40 тонн. Однако в связи с потеплением в регионе началось поэтапное закрытие ледовых дорог. С завтрашнего дня будет понижение на ледовой переправе Хатас-Павловск с грузоподъемность до 20 тонн. По ситуации будем смотреть, пока ориентировочно работает до 15 для легковых машин, но, соответственно, будем смотреть и по ситуации, все зависит от погоды, возможно, продлим до 17. Вместе с тем, самая сложная ситуация остается у нас на участке Батагай-Саккырыр. Там необходимо завести оставшийся жизнеобеспечивающий груз. И сегодня предприятие «Дороги Арктики» практически в круглосуточном режиме оказывает поддержку перевозчикам по доставке необходимого груза. Таким образом, в этом году паводок в Якутии может начаться на 3-5 дней раньше срока. На реках республики уже определено 59 участков, где возможны ледовые заторы. Глава региона Айсен Николаев сообщил, что все силы и средства приведены в готовность. Для предупреждения ЧС сформирован запас в 25 тонн взрывчатых веществ и подготовлены 2 группы взрывников. Повышенные уровни воды ожидаются на реках Яна, Колыма, Алазей, Дигирка, Марха и Майя. В Якутске приступили к разработке новой народной программы партии «Единая Россия». Так, в рамках отчетного форума свыше 130 представителей различных муниципалитетов, организаций и ведомств приняли участие в круглом столе на тему развития территорий. Спикеры и эксперты обсудили уже реализуемые проекты местного самоуправления и предложенные инициативы. Работал круглый стол сразу по 4 направлениям: безопасные дороги, школа ЖКХ, городская среда и российское село. Как, к примеру, отметил глава Алданского района Александр Шестопалов, сегодня благополучие населения формируется в том числе за счет успешного развития комплексного развития сельских территорий. Мы сейчас практику такой делаем: комплексное развитие сельских территорий. Оно позволяет комплексно развивать определенные территории в городе, делать монорайоны в городском поселении, которые в себя будет включать и социальную инфраструктуру, также будет включать и тепло-газоснабжение, отдельные газовые котельные, возможно, будем рассматривать, возможно, и рассмотрим и какие-то мероприятия, которые будут направлены в том числе и на спорт или еще что-то в этих микрорайонах. Ну а так, мы считаем, что комплексное развитие, за ним будущее. В этом году в республике запланирован запуск газоснабжения в 4 районах. Это Алданский, Нерюнгринский, Ленский и Алекминский. В Алекминске отработала группа специалистов компании «Сахатранснефтегаз», проведя встречу с населением. Напомним, в Алекминском районе работы по газификации продолжаются 2-й год. К будущим потребителям введено порядка 1128 газоводов. 1 сентября 2026 года компания «Сахатранснефтегаз» планирует запустить газ в Алекминске. В Алекминске у нас ведется уже 2-й год интенсивная газификация. На сегодняшний день у нас здесь выведены газопроводы вода 1128 водов для населения и установлены газораспределительные пункты. На встрече с жителями города сотрудники компании пояснили о условиях заключения комплексных договоров, особо оговорив меры поддержки для льготных категорий граждан. Это выплаты до 150 тысяч для осуществления газификации. Горожане активно задавали вопросы. Я третий год ходил по администрации, там наш, вот мэр ходил, вот Селиванова.
у нас тоже в город Алекинск относится. Газ когда будет? Потому что у нас когда планирует? Начало СМР 27 год, окончание 28 и пуск газа 29 год. Как подключаться, кто этим будет заниматься, каким путем, кто подрядчики. Ну, подрядчиков пока еще они сами говорят, что неизвестно, будут там решаться в течение месяца. Котлы тоже разные получаются. Ну, так-то, в общем-то, ответили на вопросы. Тут же был обозначен вопрос, требующий обязательного рассмотрения в правительстве. Что делать жителям, чьи дома сейчас на электроотоплении? При этом они не попали в первую очередь к газификации. Такой период, да, конечно, это волнует, потому что идут же разговоры, что будет другой совсем тариф, уберут этот льготный. Это значит, будет большие деньги тратиться. В ближайшие дни сотрудник компании уезжает в Якутск, чтобы пройти обучение. Чтобы он у нас уже научился там, как выдавать технические условия, как подготавливать договора и как у нас будет вестись газификация населения. И на сегодняшний день у нас уже слесаря, которые мы планируем здесь на работу взять, они у нас уже практику проходят в городе Якутске. Елена Фаст, Максим Копылов, Алекинск. Движение «Боевые шелкопряды Якутии», основанное супругами Мариной и Сергеем Васильевыми, расширило свою деятельность. Помимо изготовления маскировочных сетей, психологи движения теперь оказывают психологическую помощь ветеранам СВО и их семьям. В новом специализированном кабинете в Якутске психологи Марина Васильева и Мария Заровняева проводят сеансы биогустической коррекции, тренинги для реабилитации бойцов и их близких. Инициатива, ставшая региональной, помогает участникам боевых действий справляться с травмами и адаптироваться к мирной жизни. Я вижу, мониторю здесь, каковы воздействия моей психологической работы. И бывает, что и одной встречи достаточно, чтобы человек почувствовал поддержку. Самое главное, что мы можем оказывать психологи в компетенции своей, это оказать поддержку, стабилизировать состояние в остром периоде. И далее уже мы смотрим в контексте, что происходит с человеком, и дальше уже передаем его другому специалисту в рамках своей компетенции. В Горном Улусе прошел третий форум «Весна перемен», собравший участниц женских общественных движений района. Мероприятие в Центре духовности имени Семена и Сафрона Даниловых было направлено на объединение и укрепление женских инициатив. Как именно, узнаете в следующем сюжете. На форум прибыли гости из Якутска, а также активные представительницы прекрасного пола со всех населков Улуса. В рамках Года здоровья, объявленного в Горном Улусе, был организован чекап, посвященный женскому здоровью. Первую половину дня украсил смотр-конкурс женских объединений. Мы сопровождаем многие мероприятия, которые проводятся в Горном районе в этот год здоровья. Мы будем запускать несколько проектов. И конкретно сегодня мы запускаем проект преображения. Этот проект будет направлен на то, чтобы мотивировать женщин к ведению здорового образа жизни и по борьбе с основным фактором риска развития грозных хронических неинфекционных заболеваний, таких как, допустим, сердечно-сосудистые заболевания, сахарный диабет, это избыточная масса тела. Во второй половине дня участницы погрузились в работу тематических треков, посвященных темам здоровья семьи, женского предпринимательства и развития личного бренда. 9 приглашенных спикеров значительно повысили значимость мероприятия, обогатили его содержание и расширили пространство для дискуссий. Очень радостно вообще за Улус. И вообще то, что такое масштабное мероприятие организовали для женщин. Вау, просто в тренде, можно сказать, вообще общероссийской истории. В предвкушении вообще от представления, от вообще знакомств, новые проекты. Весна перемен. Это мероприятие стало мощной площадкой для женщин, где они смогли обогатить свои знания, обменяться новыми идеями и поддержать друг друга. Расцея Насивцева, Михаил Мордовской, Михута, Горный Улус.
Во Владивостоке на базе Дальневосточного федерального университета прошел интеллектуальный этап конкурса «Мисс Азия ДФУ-2026». Участницы соревновались в умении быстро отвечать на вопросы за 30 секунд в формате интервью и участвовали в викторине по мотивам своей игры, где было 5 категорий по 9 вопросов. Проект был реализован благодаря победе в конкурсе молодежных инициатив «Твоя инициатива». Ваш ответ? Сегодня у нас был интеллектуальный этап конкурса «Мисс Азия ДФУ-2026». Перед началом, конечно, было волнение сильное. Мы думали, все участницы думали, будут довольно тяжелые вопросы. Мы очень сильно волновались, но, как оказалось, все было не так плохо, как мы думали. Вот. Нам задавали ряд вопросов, начиная от культуры Азии до известных женщин. В целом, мне кажется, все участницы хорошо справились, все набрали достойное количество баллов. Интересный этап, интересные вопросы. Было довольно познавательно. Вот. В целом, я рада. В селе Тулуна открылась новая спортивная площадка ГТО. Ее построили в рамках федеральной программы развития физической культуры и массового спорта Министерства спорта страны. Это уже 8-я подобная площадка, созданная в республике. Новая площадка поможет привлечь еще больше людей к занятиям спортом и активному образу жизни. Совместно с районом, Усалданским районом мы реализовали этот проект. Сегодня, конечно же, мы рады, что люди занимаются спортом, наши школьники занимаются спортом. Ну и здесь будут уже сдавать ГТО для того, чтобы быть всегда готовым к труде, ну и, конечно же, обороне для нашей страны. В селе Сомрсу Намгинского района прошли командные соревнования профессионального мастерства среди трактористов-механизаторов сельскохозяйственного производства «День механизатора» памяти бывшего главы УЛУСа Николая Архипова. За звание лучших боролись 14 команд из 13 наслегов, соревнуясь в теории, практике и эстафете. Первые 2 места заняли представители Самарасунского наслега, 3-е Мисского наслега. Победителям вручили ключи от новых мотоциклов. Мероприятие направлено на привлечение молодежи в агропромышленный комплекс и повышение престижа рабочих профессий. Наши ребята приехали со своим трактором частным, имеют пилораму, оказывают услугу для населения. Мы, как гости и участники этого соревнования, очень рады и достойно представлены наш наследник. На этом все. До встречи в эфире.